Вьентьян – столица Лаоса, расположенная на северо-восточном берегу реки Меконг. Город является политическим, культурным и экономическим центром страны. Зачастую туристы приезжают сюда из Таиланда для обновления штампа в паспорте или оформления документов, так как здесь практически нет очереди на получение загранпаспорта в посольстве РФ. Хотела бы я сказать, что Вьентьян недооценен туристами, но это не так. Город не отличается архитектурой или достопримечательностями, чего, конечно же, не скажешь в целом про Лаос. За пределами Вьентьяна довольно много интересных локаций, но если все же у вас есть пара дней в столице, то кое-что посмотреть здесь можно. Главная достопримечательность Вьентьяна – триумфальная арка Патуксай. Она расположена в центре города на площади Лансанг. Напротив арки есть фонтан, но во время нашего пребывания он работал только в вечернее время. Строительство Патуксая началось в 1957 году и длилось 11 лет. Арка была возведена в честь лаосцев, сражавшихся за независимость страны от Франции и Японии. Название Патуксай переводится как «Ворота Победы», символизируя памятник национальной гордости и свободы. Патуксай напоминает Парижскую триумфальную арку, но отличается орнаментами, барельефами и изображениями мифических существ, типичных для лаосского искусства. Мемориал насчитывает 5 башен, символизирующих 5 принципов сосуществования наций в мире, а 4 прохода соответствуют 4 сторонам света. Внутри арки находятся 2 лестницы, ведущие на верхние смотровые площадки. На первом этаже располагаются административные службы монумента и сувенирные лавки, а на втором этаже находится музей, посвященный героям Лаоса. В 15 минутах ходьбы от Триумфальной арки находится храмовый комплекс Wat Sisaket, один из старейших храмов Вьентьяна. Он был построен в 1824 году и пережил несколько войн и разрушений, включая Тайско-Лаосскую войну в 1827 года. В отличие от большинства храмов Вьентьяна, которые были разрушены или реконструированы, Wat Sisaket сохранил оригинальную структуру. Яркой особенностью комплекса является внутренняя галерея с множеством маленьких ниш, в каждой из которых находится статуя Будды. Галерея насчитывает свыше 7000 таких статуй, выполненных из дерева, серебра, бронзы и глины. Статуи представляют различные стили и эпохи, превращая храм практически в музей буддийского искусства. В священном зале находится главная статуя Будды, а потолок украшен древними фресками с изображениями сцены жизни Гаутамы. Съемка в священном зале, к сожалению, запрещена. Храм Тхалунг, или Великая ступа, является главным буддийским храмом и национальным символом Лаоса. Согласно легенде, первая ступа была построена в III веке до нашей эры, на месте, где хранилась одна из реликвий Будды – его грудная кость. Однако архитектурные находки свидетельствуют о принадлежности храма к XII веку, к хмерскому периоду. В XVI веке король Сиддхартхират реконструировал и значительно расширил храм, превратив его в целый комплекс. Великая ступа состоит из 3 уровней. На первом уровне находится 323 священных камня, олицетворяющих материальный мир. На втором уровне, помимо 288 священных камней, находится 30 малых ступ, расположенных по периметру. Они символизируют 30 буддийских добродетелей. На третьем уровне расположена большая ступа, возвысившаяся на высоту 45 метров. Тхат-Луланг является не только туристической достопримечательностью, но и важным местом паломничества для буддистов со всего мира. Каждый год в ноябре здесь проводится грандиозный фестиваль, во время которого тысячи верующих собираются для молитв, медитаций и подношений. Изображение именно этого храма можно найти на гербе Лаоса и на денежных купюрах страны.
Еще одна любопытная локация – это Будды-парк. Он представляет собой комплекс буддийских и индуистских божеств. Парк был основан в 1958 году лаосским монахом, который стремился создать место, объединяющее элементы буддизма и индуизма. Монах также был скульптором и архитектором, что позволило ему реализовать свою необычную идею. Площадь парка охватывает около 16 гектаров и содержит более 200 скульптур. Среди них можно найти фигуры Будды, бога Шивы, полубогинь Апсар, мифического змея Нага и других существ. Одна из самых впечатляющих конструкций в парке – большое трехэтажное сооружение, символизирующее 3 уровня существования – подземный мир, земной и надземный. Вход в здание оформлен в виде 3-метровой головы демона с открытым ртом вместо двери. Хоть снаружи и не скажешь, но внутри можно заблудиться. Все потому, что между этажами есть несколько дорожек – по центру здания и по окружности, а проход между ними не всегда очевиден. Внутри также можно увидеть различные скульптуры существ, а чтобы попасть на самый верх, придется пролезть по узенькой лестнице, не сразу внушающей доверие. Осмотр парка в среднем занимает не больше часа, а вместе с дорогой – часа 2. Локация расположена уже за пределами Вьентяна, примерно в 20 километрах от центра города. Чтобы добраться сюда, мы арендовали мопед по очень, кстати, приятной стоимости. Средняя цена аренды байка за день обойдется в $5, но мы нашли совсем новый прокат и сняли мопед всего за 40 тысяч кип, примерно $2. Кроме мопеда сюда также можно добраться на автобусе или такси. Парк открыт с 8 утра до 5 вечера, а стоимость посещения составит 40 тысяч кип, примерно $2. Все эти достопримечательности можно посмотреть за 1-2 дня, но они не познакомят вас с Лаосом в полной мере. Если есть возможность, стоит отправиться в соседние города, тем более, что все ключевые точки севера Лаоса теперь соединены железной дорогой. И вместо 8-часовой поездки на автобусе по серпантину в пути можно провести всего 1-2 часа в чистом поезде, наслаждаясь красивыми видами. Мы так и поступили и съездили на выходные в главный туристический город Лаоса – Луанг Прабанг. Про него расскажу уже в следующем выпуске.